Le verbe s'apercevoir, глагол заметить. Заметить что-то абстрактное, заметить чью-то ошибку, заметить изменение, например, отношения к вам. И там идет дальше предлог de. И именно мы с вами будем смотреть s'apercevoir de quelque chose. Почему об этом говорю? Потому что есть глагол тоже заметить, но что-то конкретное, кого-то в толпе, то есть заметить равно увидеть. И это будет не возвратный глагол, а просто глагол apercevoir. Сегодня у нас глагол s'apercevoir, заметить что-то абстрактное, что нельзя потрогать руками. On y va. Je m'aperçois de mon erreur. Я заметила мою ошибку. Tu t'aperçois de ton erreur. Ты заметил твою ошибку. Il s'aperçoit de son erreur. Elle s'aperçoit de son erreur. Nous nous apercevons de notre erreur. Vous apercevez de votre erreur. Ils s'aperçoivent de leur erreur. Elles s'aperçoivent de leur erreur. Обратите внимание, как всегда, если вдруг такой у меня случай попадается, то я вам указываю на то, что здесь у нас в башмаке, как я это называю, одинаковая основа. И это вам поможет запомнить ее, как оно пишется. Вот оно. Башмаком я называю вот эти вот, некрасиво, понимаю, но все равно. Вот эти вот формы je, tu, il, elle во множественном числе. Видите, если нарисовать, то будет башмак. Могу даже шнурки вам нарисовать. Так вот, получается, в башмаке у вас S, CD и вот это OI. D'accord? А вот здесь уже другая основа. Давайте еще раз повторим, запомните это, пропишите, пожалуйста, потому что это достаточно сложное спряжение. On y va. Je m'aperçois de mon erreur. Tu t'aperçois de ton erreur. Il s'aperçoit de son erreur. Elle s'aperçoit de son erreur. Nous nous apercevons de notre erreur. Vous apercevez de votre erreur. Ils s'aperçoivent de leur erreur. Elles s'aperçoivent de leur erreur. Так как глагол сложный, посмотрим еще его в отрицании. В отрицании вообще уже много будет различных вот этих маленьких слов. Трудно. Ничего, работаем. Je ne m'aperçois pas de mon erreur. Tu ne t'aperçois pas de ton erreur. Il ne s'aperçoit pas de son erreur. Elle ne s'aperçoit pas de son erreur. Nous ne nous apercevons pas de notre erreur. Vous ne vous apercevez pas de votre erreur. Ils ne s'aperçoivent pas de leur erreur. Elles ne s'aperçoivent pas de leur erreur.